Давай сделаем такой расклад сейчас и посмотрим. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что у тебя на пороге? Либо кто у тебя на пороге. Поехали, смотрим. Но здесь мне карта показывает на сегодняшний момент мужчину, императора, который когда-то от тебя закрылся, замуровался, ушел в отшельника, и на сегодняшний момент между вами сейчас нет никакой коммуникации. Это мужчина, он может быть старше тебя по возрасту. Здесь в ваши отношения втесалась какая-то дама, может проиграться воздушного знака зодиака, но не факт. Привязываться к знакам не будем. На пороге он у тебя, дорогая. А что он, с чем он идет? А так он идет с чувствами, он идет с любовью. Здесь мужчина приедет к тебе либо из дальней дороги, либо если вы находитесь в одном городе, значит он в твою сторону здесь в ближайшее время будет двигаться. С чем придет? Ну, здесь он захочет помириться, что-то тебе сказать, высказать, потому что ему без тебя плохо. Мужчина находится